Слава нашему Господу! И прежде всего за то, что до сегодняшнего дня, несмотря на все усилия, лукавых сил, имя Господа нашего Иисуса Христа поразглашается по всей нашей планете. И особенно радует то, что вот эта благая вещь, она нисколько не уменьшается, но она продолжает разливаться в шир, она продолжает проникать в глубину нашего сердца. И в сегодняшний день мы благодарим нашего Господа, что обилие Божьего Слова и сегодня покрывает наше собрание. Слава Ему и благодарение! И мне на счет лежит один псалом, я его очень люблю. Он говорит, о силе слово Божие, земля трепещет и шверкая, качится гром из края в край, то Божий глаз гремит, взывая, Израиль, мой народ внимай. Израиль, ты мне строишь храмы, и храмы золотом блестят, и в них курятся фимиамы, и день и ночь они курят. К чему мне ваших храмов своды, бездушный камень, прах земной? Я создал небо, создал воды, и землю очертил рукой. К чему огни, не яль светила, зажег над вашей головой, Не яль, как искры из горнила, бросаю звезды в мрак ночной. И что курение предо мною, земля со всех своих концов, ходит дыханием под росою, благоухающих цветом и так далее. И этот псалмопед говорит так, что ему надо? Мне нужно сердце чище злато и воля крепкая в труде. Мне нужен брат, любящий брата, и верный мне всегда везде. И мы сегодня благодарим нашего Господа, что Господь входит не в прекрасные храмы. Хотя наши храмы, наши молитвенные дома, это, по сути дела, визитная карточка наша. И мы хотим, чтобы у нас были прекрасные, свободные и просторные. Но самое главное, будет то, когда Господь, приходя в наши собрания, найдет простор в наших сердцах. Когда-то будет тот храм, которым Он живет, которым обитает и где имеет полную власть, чтобы руководить нами так, как Он хочет. Слава Ему и благодарение. Я хотел бы, чтобы сегодня рука Господа коснулась нашего сердца и один сполохет сказал так: Струн души рука Христа касается и она восторженно поет песня, еще одна на свет рождается, песня о том, кто счастье нам дает. И я хотел бы, чтобы те слова, которые я буду читать, и буду говорить очень коротко, чтобы они действительно коснулись струн нашей души, чтобы мы поняли, чего Господь от нас требует, и чтобы впоследствии из нашего сердца родилась та песнь благодарения, исходящая из уст и сердца, а впоследствии пророчила и в жизнь нашу, чтобы и наша жизнь стала песней для Господа, и чтобы слава Господу проявилась в нашей жизни во всех аспектах нашего следования за Господом. Я читаю один из текстов Писания, который я открыл. Это будет 12 глава Евангелия от Луки. И этот, этот текст говорит так, с 29 стиха читаю 12 главу и по 35 включительно. Итак, не ищите, что вам есть или что пить, и не беспокойтесь потому что у всего этого ищут люди мира сего. А ваш же отец знает, что вы имеете нужду в том. Найпаче ищите Царствие Божие, и это все приложится вам. Не бойся малое стадо, ибо отец ваш благоволил дать вам царство. Продавайте имение ваше и давайте милостыню. Приготовляйте себе вместилище невечающее, сокровище не скудевающие на небесах, куда вор не приближается и где моль не съедает. Ибо где сокровище ваше, там и сердце ваше будет. Да будут числа ваши припоясанные и светильники горащи. А братья мои дорогие и сестры, если наши числа не будут припоясанные, и светильники наши не будут горящие. То вот то, что сегодня здесь написано, оно вообще не может быть принято нами как человеками. Люди живут не по этим законам. Люди живут не для достижения той цели, которую Священное Евангелие ставит для нас. И если сегодня нами эти слова принимаются, и не просто мы их прослушаем и согласны будем, но впоследствии попытаемся с помощью Божией, исполняясь Духом Святым, находясь под защитой крови Христа, исполнить это слово, то мы будем необыкновенными людьми. Потому что нормальные люди, нормальные по-человечески. Я не хочу сказать, что это сегодня плохое. А у них совсем Другой подход, другая философия. А Священное Писание говорит нам сегодня, не будьте подобны им и не ищите того, чего они ищут. Иначе тогда они не пойдут к вам. Они скажут, слушайте, мы такие, как и вы. Вы ищете того, что мы ищем. Но ну, если мы ссоримся, то не скажут нам так, вы так же ссорьтесь, как мы ссоримся вы так же не прощаете, как мы не прощаем, тогда лучше идите вы к нам, нас же больше, разве тут никакой нету. Поэтому я бы хотел, чтобы сегодня мы поняли, хотим мы или не хотим, мы необыкновенный народ. Мы люди вечности. Мы люди, которые Господь готовит для Небесного Царства. И законы Божии для нас совершенно другие, неприемлемые для этого мира. Найпаче ищите Царствие Божие, и это еще приложится вам. Не бойся малое стадо, ибо Отец ваш благоволил дать вам Царство. И вот что Священное Писание говорит нам. Продавайте имение ваше и давайте милостыню. Приготовляйте себе вместилище невершающее, сокровище нескудевающее на небесах, куда вор не приближается и где моль не щадает, ибо где сокровище ваше, там и сердце ваше будет. Братья мои дорогие сестры, мы сегодня в некоторой мере можем проверить себя, кто мы есть, где наши сокровища. Когда мы утром встали, о чем мы думали, первое, что пришло на разум мы обратились к своему сокровищу. Вы мне можете не отвечать на этот вопрос, и я вам не отвечу. Да это и не надо. Но сегодня не пред лицом Господним. Это есть один из тестов на проверку. Где наше сокровище и чем наполнено наше сердце? И вы знаете, что здесь Священное Писание говорит для нас? Продавайте имение ваше. Это не для людей мира совет. Люди этого мира говорят, а покупайте, имение для себя. Вкладывайте свои деньги в недвижимость. Иначе просто-напросто сегодня деньги обесцениваются. и Вы можете вообще э, проиграть эту битву за свое благополучие. Потому что люди видят в эту сущность своего радости, своей благословения в деньгах. А для нас Господь говорит, а вы продавайте имение ваши и давайте милостыню. Я сегодня не понимаю, что мы должны попродавать наши дома и пойти на улицу куда-то. Иначе, по сути дела, мы и сами жить не будем, и других жизни не предложим и не дадим. Но когда мы то, что мы имеем, отдаем для дела Божия, когда в нашем доме постоянно можно молиться, постоянно открытые двери, то в сущности оно наше, чтобы хранить, чтобы было в порядке, но на самом деле оно отдано другим людям. Братья мои, сестры, как бы я хотел наше время, наше здоровье, наше имущество в этом смысле слова продать. И тогда я нисколько не сомневаюсь, Господь благословит нас. И будет награда Царств небесным Небесном. И здесь воздаяние будет, за что слава и благодарение Богу. Но для этого Господь сказал, у вас должны быть чресла пропояс... пропоясаны и светильники горящие. А чтобы светильник является дух наш светильник, вы это знаете. Чтобы он горел, нужно масло, нужен дух святой. Иначе без духа святого наш светильник никогда гореть не будет. Что такое гореть? Это не просто говорить, это делать. Это то, что дает свет, это то, что дает теплоту, это то, что согревает и кормит. Но, братья мои, я хотел бы сказать, почему должны быть светильники горящие и припоясанные. Я сегодня эту тему говорить не буду, я просто возьму один фрагмент. Для того, чтобы мы горели, нужно масло. А это масло проявляется в нашей жизни очень часто в тяжелых и трудных обстоятельствах. Вы помните, есть такое дерево Машлина? Машлина. Из нее еле должен быть выбит и очень чистый для освещения, Помните? Плоды сбивались с дерева, и тогда виден был свет. Мы сегодня часто говорим, а почему нам так трудно? А почему всегда тяжелые обстоятельства? Потому что ты маслина. Если ты маслина, то Бог тебе ставит туда, где ты можешь осветить, это место просветить. Если ты соль земли то щерода Бог может туда, где загнивающее общество, где будет трудно и честно. И нет ничего удивительного, что нам приходится очень часто жить в очень тяжелых и трудных обстоятельствах. Но я хотел бы, дорогие братья и сестры, чтобы постоянно бодрствовали и были припоясаны, наша жизнь такая, и когда нас начнут бить. А судьба машины такая. Вы помните, я просто не цитирую место писания. Вот сначала ее обивают с дерева. Это уже плохо. А потом что делают? Давят. И должны выдавить масло. То я не знаю, что из вас когда-нибудь выдавили. Может быть, не у всех масло. Но выдавили то, что было. Я не знаю, что из меня выдавливали. Но, наверное, Господь, когда допустил это, то хотел для смешения, чтобы было выдавлено масло. А уже что было выдавлено? Вы сами знаете, может быть, ропот, может быть, недовольство, может быть, обида на свою судьбу. Но наша судьба такая, друзья дорогие. И когда Иисуса Христа били, это была машлина на все сто процентов. То вы знаете, что выбили из него или выдавили? Отче, прости им, они не знают, что делают. И Священное Писание здесь говорит, бодрствуйте, никогда не поддавайтесь унынию, когда вас давят. Вы же маслина, захотели быть маслиной, просили, чтобы Бог крестил духом святым, правда? Просили, чтобы Бог наполнил, ну так чего ожидать теперь? Маслина есть маслина. И еще напоминаю, вы знаете, машина нужна была для еды, ее съедали. Да? Вот это интересно, говорит, когда ты будешь обивать машину свою, тогда не пересматривай ветвей за собою, и то, что останется, оставь для питания, пришельцу, сироте и вдове. Так написано, правда? Вы знаете что? Такая наша судьба. Сначала будут съедать чужие. Они очень не любят действия Святого Духа. И так написано. Если вы друг друга угрызаете и съедать, есть такое написано? Есть. А потом будут съедать свои. В каком смысле слова? Служить должны будете до изнеможения, до истощения. Такая судьба машлины. И если это так, то я очень хотел бы, чтобы они всегда были бодрствующими и никогда не падали в панику, никогда не бросались в отчаяние. Такая судьба машлины. Но я знаю, машлину никто никогда не щил и не щит. Почему? По той простой причине. Она покрыта кровью Христа. Она наполнена Духом Святым. Она всегда будет блоухать. Она всегда будет смешать эти раны людские. Но наша такая судьба. И мы за это должны благодарить нашего Господа. Может быть, я сегодня уже кончил бы, но только одну деталь еще отмечу. Тогда Сергей Сергеевич говорил, он взял с этой главы первые главы к ней пророка Агея. Вы знаете что? Это то же самое тема, только поймите меня правильно, что я имел в виду съедать. Значит, иногда наши братья и сестры, которые действительно предоставили свой дом для служения Господу, они очень изнемогают и истощаются буквально в смысле слова. Говорят, ну когда я наконец отдохну? Но когда, наконец, я спокойно побуду дома, чтобы кого-то не было? И вы такое явление знаете в своей жизни, если это так. Но я напомню еще раз, это и есть труд во имя Господа. Я читаю один из текстов Писания, который говорит о том, Почему мы иногда служим Господу, ну, наверное, надо делать акцент на то. Думаем, что все нормально, а в самом деле не совсем. И вот что говорит Писание. Первая глава к ней про Каге. Так сказал Господь Сабаов. Народ чей говорит, не пришло еще время. Не время строить дом Господин. Вы знаете, почему я это говорю? Я связан с первой мыслью. Да будут шесла ваши припоясаны и светильники горящие. Если бы шесла были припоясаны и светильники горящие, то никогда люди так не говорили бы. Но они не бодрствовали. Где-то закрылись глаза. Где-то не было полноценного Божьего мышления. Они стали говорить так. И было слово Господне через Агия пророка, ⁇ А вам самим время жить в ваших домах украшенных, тогда как дом счастья в запущении ⁇ я обращаю внимание вот на что. А Бог здесь не против, чтобы были хорошие дома и украшенные. У него одна претензия, что у вас есть дома хорошие, а у меня нет. Вот в чем вся проблема. Чтобы вы не поняли, что я сегодня сказал, что Бог хочет, чтобы мы у хибарка жили, чтобы ничего не было, и это будет нормальным. Я это совсем не хочу говорить. Но я хочу, чтобы сегодня мы все поставили правильно на свое место. На первом месте стоит дело Божие. На втором месте стоим мы, наши дома и так далее. И не на третьем, не на четвертом, а именно на втором. И Господь здесь говорит так. И вот слушайте, что Господь говорит. Почему ныне так говорит Господь Саваоф? Обратите сердце ваше на пути вашей. Вы сеете много, а собираете мало. Едите, но не в сытость. Пьете, но не напиваетесь. Одеваетесь, и не сокрываетесь, зарабатывающий плату зарабатывают для дырового кошелька. Так говорит Господь опять, обратите сердца ваши на пути ваши. Братья мои, дорогие сестры, вот это, я не говорю, что этим текстом я объясняю все причины нашей материальной неустроенности. Но то одна из сторон, почему часто люди не имеют того полного достатка, и Господь здесь прямо говорит, потому что вы мое дело поставили на второй план. Но вы знаете, что интересно? А я очень хотел бы, чтобы мы это обратили внимание. И правильно впоследствии жили, делая дело Божие. Однажды один из братьев мне подходит и говорит. Однажды брат Николай, вот два года у нас там в деревне работа проводится. Ну и за эти два года ходят одни и те же люди, почему-то никто не хочет каяться, и брат сказал, я больше туда ездить не буду. Какая польза? Делаю что-то, езжу, результата нет никакого. Я думаю, в некотором смысле слова, и в ваши сердца, может быть, от небодрствования приходила такая мысль, а зачем все это делать, потому что результата никакого нет. Я тогда обратил, сразу Господь дал на счет вот эти слова. И думаю, вот интересно, когда сам человек щеет, а собирает мало. Ну, допустим, пощеял бы много и собрал мало. И сказал, ну, на год я вообще шеять не буду. Скажите, он будет шеять или не будет? Будет. И опять посеет много и соберет мало. Ну, наверное, на третий год скажет, ну, раз так, сеять совсем не буду. Скажите, скажет так? Нет, все равно будет сеять. И десятый год будет сеять много, соберет мало, но все равно будет сеять. Будет думать, может быть, сменить место, может быть, сменить, так сказать, ну, семена, может быть, надо грачехникой подумать, но никогда не примет решение, больше не буду делать. Если бы так было, мы вообще поумирали бы давно. И благодарение Богу, что у нас для этого разума не хватило. Но когда дело касается дела Божия, мы, знаете, совсем по-другому считаем. Ну, раз не получается, то и не буду. Зачем мне это делать? Врачи, мои дорогие сестры, как бы я хотел, чтобы в сегодняшний день наши жестла были припоясаны и светильники горящие. И как мы начали делать дело, давайте будем делать его. И как сегодня Сергей Сергеевич сказал, берите дерева, носите на гору, стройте храм, и я буду благоволить к вам. Поэтому мы, наверное, помолимся. Поднимем свои взоры к Господу. Пусть Господь поменяет наше мышление. Пусть Господь даст нам благословение. И пусть часа наши будут припоясаны и свечильники горячие. Потому что мы маслина, мы соль, мы свет мира. И наше место всегда там, где тьма. И нечего удивляться, что нам трудно и честно. Больше, Господь дорогой. Великий и всемогущий Боже, я еще раз хочу благодарить Тебя вместе с Твоим народом во имя Твоей пролитой крови, что Ты, Господи, совершил спасение, покрыл, Господи, наши грехи Твоей и святой кровью, омыл наши беззакония и преступления и сделал нас, Господь, послами на этой земле, где тьма и мрак, где, Господи, разложение и падение всякой морали. Но Ты сказал, что мы маслина, Ты ты напомнил нам, что мы соль земли. Ты не однажды утверждал нас, что мы свет этого мира. Поэтому благослови нас, чтобы наши светильники были горячи постоянно, чтобы чесна были припоясаны, чтобы у нас никогда не опускались руки, когда нет видимого успеха, когда кажется, вся работа бесполезна. Господь, я знаю, ни одно слово, которое Ты скажешь через нас, оно не останется тщетным. Ты его однажды исполнишь, исполнишь от твоей власти, от твоей силы. Исполнишь в определенное тобою время. Исполнишь так, как ты посчитаешь нужным. Но мы сегодня хотим, чтобы наша Господи Белоруссия, наши области и районы расцвели от присутствия твоей благодати, от излияния твоего Святого Духа. Но чтобы мы сегодня запомнили удел маслины, удел того, кто хочет делать, делать Твое, Удел того, на кого ты возложил этот великий труд берут проповеди Евангелия, и провозглашение Твоих победных истин и силы Твоей могущественной крови. Итак, дорогой Господь, благослови нас. Да будет Твое благословение утвержденным и сильным. Да будет голос Духа Святого раздаваться по всем нашим местам обитания. В чем е это, на улице лето, или в нашем доме, или в нашей церкви. Пусть печет маслина Твоя. Пусть Господи дает плод. Пусть будет выдавлено из нас только масло. Слов в трудных обстоятельствах. Пусть сияет твой небесный свет, и да будут во всякое время наши шестна припоясаны, и светильники гаражки, и да придет твоя святая милость в наш народ. Аминь.